Всем привет, это Worktrack Москва. Сегодня я хочу вам показать электромагнитную катушку. Деталь в отличном состоянии, снята с машины, привезенная из Европы. Имеет оригинальный номер 203 86 55. Мы работаем с транспортными компаниями и можем привезти данную деталь в любую точку России. Деталь эту вы можете приобрести как по наличному расчету, так и по безналу с НДС. Вы можете приобрести данную деталь на складе в Москве. Все ссылки я оставлю в описании. Всего хорошего.